Красивый вариант, какую шторку вы можете использовать для ванной комнаты. То есть кто-то хочет классическую шторку, да, раздвигающуюся, а вот есть такая вот стеклянная, которая занимает примерно половину расстояния, длины по ванне. И если вы задаетесь вопросом, будет ли это все в итоге стекать на пол, капли и прочее, то ответа нет. Почему? Если вы будете пользоваться такой вот обычной лейкой, которая идет под 45 градусов, да, напор, то, конечно, будет заливать полочки ваши декоративные и на пол лить. Но если вы будете использовать тропический душ, то, соответственно, вода не будет попадать.